По детским садам глобальных работ в этом году не будет, то есть перед нами стоит задача выполнить предписания надзорных органов, мы по ним работаем. По школам, глобальная работа, я считаю, будет выполнена в школе номер 1. То есть там почти на 10 миллионов рублей будет проведен ремонт, это в том числе по замене старых деревянных оконных блоков на новые, по установке дверей на путях эвакуации, на лестничных клетках. То есть работа большая. Сумма говорит сама за себя. Кроме того, в 3-й гимназии мы планируем отремонтировать часть мягкой кровли. Там сумма работ почти 2 миллиона рублей. Во 2-й кадетской школе проведем ремонт санитарных узлов в общей сложности в количестве 4, то есть приведем их в нормативное современное состояние. Это тоже, в общем-то, почти 2 миллиона рублей сумма затрат. Плюс надеемся завершить ремонт детского сада «Планета детства» на Делегатском. То есть 2 корпуса там уже перекрыты профлистом, 3-й корпус планируется отремонтировать в текущем году. Это те работы, которые мы планировали заранее. Основные средства – это городской бюджет, плюс по краевой адресной инвестиционной программе при поддержке Министерства образования и науки Алтайского края выделено более 5 миллионов рублей на ремонт 1-й школы.